Привет, друзья! Добро пожаловать на мой канал Милкины рецепты. Сегодня мы с вами приготовим нежный, тающий во рту йогуртовый торт. Этот торт напоминает знаменитый японский торт Кастелло. Консистенция торта похожа на суфле. Тортик нежный, легкий, не очень калорийный. В 100 граммах содержится всего 140 килокалорий. Это в 2, а то и в 3 раза меньше, чем в классических тортах. У этого торта есть только один недостаток. Он слишком вкусный и существует большая опасность слопать весь тортик сразу. Когда тортик разламываешь, он так прикольно хрустит. А консистенция какая нежная получается. Первый раз тортик у меня не очень получился. Первый блин, что называется, комом. Вот такое чудо вышло. Торт Шарпей, прошу любить и жаловать. Я переборщила с разрыхлителем, плюс первый раз готовила торт на водяной бане, то есть наливала воду в противень. На мой взгляд, торт из-за воды стал немного тяжеловат. Сначала сильно поднялся, а потом вот так скукожился. Но должна сказать, что на вкус торт был отменным и съеден был очень быстро. То есть форма не испортила содержание. Но поскольку форма все-таки тоже важна, хочу поделиться с вами рецептом, который отлично получился и по форме, и по содержанию. Итак, поехали! Для приготовления торта нам понадобятся следующие ингредиенты. 4 куриных яйца, 350 грамм натурального йогурта без добавок. Я использовала греческий йогурт жирностью от 4 до 10%. 1 столовая ложка крахмала, у меня кукурузный крахмал, 3 столовые ложки муки, 2 щепотки соли, 6 столовых ложек сахара, цедра одного небольшого лимона, 1 столовая ложка лимонного сока и 1 чайная ложка разрыхлителя без горки. Первым делом отделяем белки от желтков. Я использую вот такую штучку, очень удобно. Отделять нужно очень аккуратно, чтобы желтки не попали в белки. Если попадет хоть немного желтка, белки не взобьются. Добавляем желтки в миску, в которой будем замешивать тесто. Добавляем 350 грамм йогурта. Разрыхлитель. Кукурузный крахмал. 2 щепотки соли. Добавляем просеянную муку. Цедру лимона. И хорошо перемешиваем все ингредиенты до однородного состояния. Можно перемешать венчиком, можно миксером, по вашему желанию. Выливаем в отдельную миску белки. Добавляем к белкам столовую ложку лимонного сока и начинаем взбивать миксером. Сначала на маленьких оборотах, затем скорость постепенно увеличиваем. Добавляем к белкам сахар в 2-3 приема и продолжаем взбивать до пиков. Если миску перевернуть, белки останутся в миске. У меня на взбивание ушло минуты 3-4. Ребята, не забудьте подписаться на мой канал, чтобы не потерять этот рецепт. Ставьте лайки и жмите на колокольчик, чтобы первыми узнать о выходе новых видео.
Берем лопатку и начинаем постепенно вводить белки в тесто небольшими порциями, аккуратно перемешивая лопаткой, чтобы тесто не потеряло свою пышность. Вот такое нежное воздушное тесто у нас получилось. Я буду выпекать тортик в разъемном кольце. Выставляем диаметр 16 сантиметров. Сделаем дно с помощью бумаги для выпечки и фольги. Поскольку дно у нас мягкое, я поставлю кольцо в еще одну форму. Смазываем дно и стенки кольца рафинированным растительным маслом. Аккуратно выливаем в форму наше тесто и разравниваем поверхность лопаткой. Ставим в нагретую до 150 градусов духовку и выпекаем 1 час. Наш торт готов. Можно аккуратно пройтись по бокам ножом, чтобы отделить его от формы, если он в некоторых местах все-таки прилип. Вот такой симпатичный тортик у нас получился. Посыпем тортик сахарной пудрой. Сверху тортик немного треснул, но это ничего страшного. На вкусовые качества это никак не влияет. Этот тортик нужно есть охлажденным. Поставьте его хотя бы на пару часов в холодильник, а лучше на ночь. На следующий день, когда торт настоится, он еще вкуснее. Вкус становится еще более сбалансированным, еще лучше слышатся свежие цитрусовые нотки. В общем, не тортик, а просто объедение. Отличный вариант для тех, кто следит за фигурой, хочет побаловать себя чем-нибудь вкусненьким и остаться в форме. Из этой нормы продуктов тортик получается небольшой. Если вы планируете приготовить торт для гостей, лучше сделать 2 нормы и выпекать торт в форме большего диаметра. Друзья, напишите, понравился ли вам этот рецепт, буду очень рада вашим комментариям. А я всех благодарю за просмотр, всем желаю здоровья и удачи и до новых встреч!